Сейчас мы познакомимся с жюри испытания. Назвы всем размахом размаху. Жюри выбирают необычное развлечение. Адреналин заскаливает. Для меня лично есть как минимум три оценки э, или критерии оценки успешности концерта. Это финансовая успешность, эмоциональная оценка. Это то, насколько люди, которые побывали на этом концерте, оказались их ожидания оказались оправданными, а не было кризиса ожиданий. А личный критерий это насколько тебе лично понравился тот или иной артист. Должно быть свежее дыхание, что-то новое. Должно быть интересное и а, имеющее отзыв на сегодняшний день. Это должно быть свежее. Для меня лично, если покуда хорошего, уже в принципе других составляющих немножко. Кино необычность, во вторую очередь, наверное, массовость. И в-третьих, ну, я лично буду смотреть на то, чтобы какая-то доля риска все-таки Идеи никакой не было, потому что на Новый год мне друзья подарили просто холодильник, набитый в обычной. У меня всегда говорили, что ты ничего не собираешь. А тут бац, и я думаю, хорошая идея. У меня самая большая коллекция в Украине, это рекорд Украины, порядка всегда очень сложно считать, больше тысячи бутылок и банок на сегодня. Когда в гималай лазим, ну, на, на, большие высоты, там за 7 тысяч, я всегда иду на пепси по потому что быстр, настолько быстрых углеводов, которые быстро усваиваются, нет природы на самом деле. Вот, и, в принципе, если ты смотришь уже, все, вообще 6500, и до лагеря еще 500 метров по вертикали, ты садишься, пол шоколадки 50 грамм и 0,5 пепси. Так подождал 10 минут, раз, и снова пошла. Я буду оценивать по принципу, куда было бы мне интересно сходить. Вот. Ну, то есть исключительно. Больше людей реально пойдет в караоке, если предложить. В караоке на набережной в Ялте. Друзья, развлечения должны быть здоровыми. Ни в коем случае нельзя употреблять наркотики, алкоголь и всякая вообще подобная дрянь. Ну, экстремальный вид спорта или наркотики, вот что опаснее, от чего чаще умирают. Мне кажется, от экстремальных видов спорта. Кстати, да. Я не знаю, що мені подобається. Я не развлекаюсь, виходить. Я унилий я мак. Взяли розлучання, щоб на д'яса. Україна, по суті, це такий спальний район там, європейської цивілізації. Я думаю, що сама, як ви це формулюєте конкурс ідеї, це насправді мають бути ідеї. Тому що це наразі те, чого найбільше всього мені там бракує, наприклад, в Києві від свіжих ідей. Тобто для того, щоб генерувати такі ідеї, треба ставити перед собою в першу чергу якісь завдання такі. Я хочу зробити те, чого не було ніколи. Тут зовсім інакший ринок, інакша ментальність. І Я би хотів більше бачити людей, які ставлять перед собою якісь глобальні завдання. Я сподіваюся, що у вас буде досить багато дійсно там супер персонажів, які будуть е е показувати якісь дійсно. Вражающая идея, за какой ты можешь приехать в Лондон и люди скажут «блин, круто».